Всем привет, друзья! В этом видео буду заниматься отделкой межкомнатного пролета на первом этаже. Материал буду использовать натуральный, легкодоступный. Всем приятного просмотра. Начинаем! На этом канале вы найдете более 160 серий о строительстве небольшого капитального дома с летней террасой. Отделку пролета решил сделать из обычного мебельного щита толщиной 18 мм. В строительном магазине приобрел 3 щита длиной 2 метра и шириной 40 см. Толщина стены у нас составляет 25,5 см. Выношу все щиты на улицу, делаю распаковку и раскройку циркулярной пилой по нужному размеру. Щит склеенный, самый недорогой, сосна. Из каждого щита у меня получится 2 наличника и 1 широкая торцевая часть. Разметку делаю таким образом, чтобы при отрезке 2 наличников у меня осталась широкая торцевая часть шириной 26 см. При такой раскройке у меня полностью уйдут 2 щита, без каких-либо остатков. Чистовая ширина наличников составила 7 см. Все щиты распустил. Теперь нужно сделать подрезку для горизонтальной части проема. Широкую часть отрезаю длиной 120 см, а горизонтальные верхние наличники отрезаю длиной 130 см. Приступаю к работе. Вся подрезка нужных деталей сделана. Теперь обработаю все наличники. Здесь мне нужно снять кромку в четверть сферы с помощью самодельного фрезерного стола. Фрезеруем. Друзья, хочу порекомендовать вам канал «Банный корреспондент». Его ведущий Андрей. Он рассказывает о русской бане, делает обзоры разных бань, делает тесты печей. Канал ведется в режиме блога. Также на канале вы узнаете, как построить баню, как правильно выбрать для нее печь. В общем, много интересного на тему банной тематики. Ссылка на канал Андрея будет в описании. Подписывайтесь на канал и погружайтесь в мир пара. Скажи, пожалуйста, где запаривал веники? Хорошо запаривать. Веников запариватель, парень. Помаши им чуть-чуть. Прям такие прикольные. После фрезеровки замажу все изъяны и неровности шпаклевкой по дереву. После высыхания шпаклевки все детали дополнительно обработаю виброшлифовальной машиной. После шлифовки убираю всю пыль влажной тряпкой и перехожу к покраске белым износостойким лаком. Лак наношу классическим валиком с мелким ворсом.
Все детали окрасил в один слой. Жду высыхания. Лак высох. Делаю дополнительную шлифовку. Достигаю эффекта дерева и легкого белого налета в стиле белый винтаж. Удаляю всю пыль тряпкой и перехожу к финишному слою. Финишный слой будет сделан бесцветным лаком из той же серии. Процесс нанесения лака очень быстрый и легкий, особенно на плоской поверхности. Ждем высыхания лака и приступаем к монтажу деталей. Широкие вертикальные части щита будут крепиться на 4 самореза с пресс-шайбой. Делаю для них разметку. Согласно разметке сверлю технологическое углубление для шляпок саморезов. Эти углубления будут маскироваться пластиковыми декоративными заглушками. Сверло использую перовое диаметром 11 мм. Примеряю щит и временно фиксирую его положение малярным скотчем. Согласно разметке переношу отверстие на стену с помощью сверла толщиной 4 мм. Убираю щит и дополнительно рассверливаю отверстия под пластиковые дюбеля. Убираю газобетонную пыль и монтирую дюбеля. Пришло время монтажа вертикальных широких щитов. Для лучшего и крепкого прилегания к стене дополнительно использую клей-пену. Монтаж простой. Прикладываем щит и закручиваем саморезы в наши подготовленные дюбеля. Отличное прижатие. Монтирую второй вертикальный щит. Пришло время горизонтального верхнего щита. Он будет крепиться на один длинный шуруп посередине. Этот шуруп нужен для фиксации, чтобы при запенивании пустот наш верхний щит был по-прежнему идеально ровный. Каких-то дополнительных креплений в этом месте больше не использую. Получается идеально ровно. Запениваем пустоты в 3 местах на ту же клей-пену. Клей-пена сохнет. Установлю пластиковые декоративные заглушки. Заглушки на месте, клей-пена высохла. Можно устанавливать наличники. Наличники креплю на финишные гвозди. Вертикальный длинный наличник креплю на 5 гвоздей. Горизонтальный наличник на 3 гвоздя. Зазор между керамогранитом делаю 2 мм.
Ну вот, собственно, и все. Отделка нашего пролета готова. Цвет пролета и фактуру пытался сделать под перила лестницы. Схожесть есть, но не 100%. Работой в целом доволен. Мне кажется, при такой широкой стене в 25 сантиметров наличник шириной в сантиметров 10 смотрелся бы интересней. По стоимости на 3 счета ушло 2850 рублей. Остальное все осталось от прошлых работ. Оставляйте ваши комментарии о проделанной работе. На все комментарии обязательно отвечу. В ближайшее время буду готовить проект нашего дома. Будут все размеры, 3D-модель с конструктивом и, конечно же, смета. Надеюсь, это кому-то интересно. Если да, то дайте знать в комментариях, поставив просто плюс. Поддержите Андрея подпиской, думаю, он вас уже ждет с банным веником на своем канале. Желаю всем удачи, скоро увидимся. Всем пока!